Не дивлячись на спокутну погоду, 26 червня у великій залі міськвиконкому зібралися представники громадських організацій Слов'янська, керівництво міста та інші запрошені особи. Головним питанням порядку денного громадської ради став розгляд концепції реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Недосконалість існуючої системи місцевого самоврядування в своїй промові окреслив заступник слов'янської міського голови Віктор Воропаєв. Работа в системі от, місцевого самоуправління я тощо на собственної шкурі. понимаю неэффективность этой модели, которая у нас сегодня существует. За 13 лет работы в органах местного самоуправления, кроме команды «Стой там, иди сюда», а «Сделай то, не знаю что, по идее, вот как то из русской сказки», да? Это все в нормативных документах, как правило. Но те же самые инструкции. Ну, более нелогичного примера я не могу найти. И все это держится по большому счету на компетенции, на профессионализме тех людей, но если вот слепо следовать инструкциям, то иногда мы сталкиваемся с тем, что одна бумажка говорит одно, другая другое. Это говорит о том, что законодательная база, которая регулирует деятельность органов местного самоуправления, она не отвечает реальной потребности. Финансово-экономическая база, то есть ресурс, который может быть привлечен для... Решение тех задач, которые определены в законодательной базе, чем должны заниматься органы местного самоуправления, какие функции и задачи они обязаны решать с тем, чтобы люди чувствовали свою защищенность, чувствовали комфорт на себя на той или иной территории и понимали, что они действительно управляют этим процессом. Вот такой законодательной базы, к сожалению, нет. Слов'янські чиновники до сих пір вимушені працювати за адміністративною мапою розподілу кордонів, яка була визначена устроєм УРСР, хоча життя вже давно внесло свої сучасні корективи. Тому важливість проведення адміністративно-територіальної реформи мало в кого викличе сумніви. Наразі нова адмінреформа знаходиться на першому моніторинговому етапі. У громадах тривають бурхливі обговорення щодо того, чи продовжувати жити самостійною структурною одиницею або ж обирати з ким належить об'єднатися, щоб підвищити та укріпити рівень потенціалу громади. Вот почему громадские объединения навязываются сверха, а не мы сами должны определиться, с кем мы должны дружить. И даже объединяться. То есть нужен руководитель, который будет принимать неадекватные решения, но в пользу громады, а не в пользу дяди, которого в Киеве. Вот в чем весь вопрос. Слово надали експерту представнику Донецької облдержадміністрації, який навів приклади новостворених об'єднань територіальних громад трьох міст Донецької області Соледара, Часов'яра та Курахова. Перш ніж говорити про переваги децентралізації, загалу продемонстрували докладні відеоролики щодо процедури адміністративно-територіальної реформи, борхливі обговорення не змусили на себе довго чекати. У нас повний мор, повний під університет. У нас є відділи бібліотеки. Музей. У нас полный город научно-грамотных людей. Полный. Без их вот этой все писанины наши местные науки, эти, зна знатоки полностью в состоянии дать ладу нашему месту жительству. Зачем мы вот это рассказываем? Но мы же все прекрасно понимаем, что с Бубасовки ездить в Николаевку за медицинскими распираторными заболевания лечить, это безумие. Так а зачем разговор об этом водить? Давайте же от безумия избавляться. Давайте заказуй, Но ці закони давно Їх треба Після емоцій присутні все таки повернулися до розгляду концепції об'єднання територіальних громад, розробленої урядом країни. 5 февраля 2015 року був підписаний закон ухвалений Верховної Ради про добровільне об'єднання територіальних громад, де чітко обозначено такими, такими, такі шляхи об объединении территориальных громад. Но самое главное, что здесь, в этом законе, сказано, что добровильная обедная громад не примусово, что заставляют людей, а добровольно на добровольном начале. И поэтому вот такие обговорения, они будут проходить во всех городах и селах, поселках Украина. На сегодняшний день, конечно, возникает много вопросов, как будем объединяться, с кем будем объединяться. Поэтому люди сегодня выходят в формат обсуждений. Власть дает нам возможность сегодня объединяйтесь, договаривайтесь. Не то, что насильно там присоединили Болбасовку со Славянском или Николаев, этот, в Николаевку, допустим, там мирный присоединят. А люди сейчас обговаривают, перспективный план уже создается. Уже он создан, но он будет корректирован. На сегодняшний день этот, в Славянском районе, в городе Славянске, значит, будет создано 5 территориальных объединенных громад. 4, это такие человек. громады, как да? Николаевская объединенная 6, территориальная громада, это с центром Николаевка. Туда будут входить значит, Николаевская, Райгородская, Сыночная Рада, Малынинская сельская Рада. Потом Славянская. Славянская, значит, будет входить, город Славянск, Славянск, Мирнинская, Сильская Сельская Рада, Андрейская сельская рада, целочная рада, то есть выбачать. Далее третья это Святогирская рада, то есть Святогирская бедная территориальная громада с центром Святогорска. Будут вот, ходить, значит, Мисто Святогирск, да, Маяковская сельская, а, сельская, а, а, сельская рада, Долинская сельская рада, а, сельская рада. Еще одна из таких будет следующих а, э -э таких рад, которая будет объединять вокруг себя и будет, хочет тоже считаться с громадой. Это Черкасская объединенная громада. Это на, базе поселка Черкасского будет объединяться следующие населенные, следующие рады. Это Черкасская Сырочная Рада, Привильская Сырочная Рада, Привольская Сырочная Рада, Александровская сельская Рада и Булбасовская Сырочная Рада. Но здесь вопрос по Булбасовке стоит, что жители Булбасовки ездят в город, в основном зарабатывают, и у них более, более этот, ну, как бы сказать, связь больше с городом, это у жителей Колбасовки. Поэтому мы будем сами же эти рассматривать. Здесь сидящие в зале, потом будем выходить к людям. Как люди, это решат, будут люди. Все эти вопросы. Это, это пока не решается, это пока обговаривается. А, это... а кто вообще? Кто а, вообще этот проект? Нет, а давал, это, Донецка, кто? Донецка а Донецкая областная державная администрация, подавала. А причем Донецкая областная администрация до города Славинская, не пойму, до наших громады. Почему у нас не спросили нас на границе? Это, это только... Я это... подождите, я... Это проект, это проект. секундочку. Так вот, я согласен с господином Загнибидой, что мы опять э, слушаем глупости здесь. А, Балбасовка находится э, практически в городе нет, нет. Славянский Тарас. христыща находится от нас 4 километра, а его пристегивают к, к Святогорску. Кто это? Я, так вот, не надо даже это озвучивать. Да не это надо делать люди. здесь глупости. Давайте мы все-таки дадим э, реальный шанс э, нам самим зубпироваться. И с Райгородком. Вот эти озвучивать не надо глупости здесь. Просто не надо. Это все на отговорение выходит. Это же не, это не ты, что мы, там было это, принято. А это все на отговорение. И вот видите, это, это ваш, ваше предложение также будет рассмотрено. Сейчас, проедьте по заводам, они режутся. Они уничтожаются, они вывозятся. Я... А мы говорим о какой-то ответ. О а ерунде. Мы ерунде о... в написали за Шевченковский водопровод, который канализационный. Видите ли, год строили, вбухали себе туда бешеные деньги. Отвечать некому. А мы говорим о каких-то перспективах. Ответственность Но... не было. В законе ясно сказано, территория громада может объединить себе громады на расстоянии 15-20 километров. 20 километров. Так вот, если вокруг центра Славянского он считается возле э, нашего лопатштампа, взять радиусом 20, хотя бы 15 километров, мы совсем другое получим. Термоторск пойдет. Если действительно 20-25 километров, определить населенные пункты, которые Пожалуйста. бы мы могли централизованно привязать к центру, то есть городу Славянску. Значит, давай им прежде всего коммуникации. Давая медицинское обслуживание, значит и все те э, главные направления инфраструктуры, которые должны быть в каждом населенном пункте. Когда э, районные люди смогут в город ездить, в больницу? Вот не надо объединяться. Возьмите любую больницу, районники, приезжайте, вот, вот ваша больница возле автовокзала АИЗовской, встал и зайди. Зачем эти все ерундой заниматься? Надо решить людям медицину. У нас был Красный Лиман взяли, сделали пилотный проект, объединили Краснолиманск лиманск с Краснолиманским районом. Был отдельно город, отдельно. И я точно так же и с вами же говорил, говорил на эту тему. Объединили город с районом, и мы определили громаду. Ну, Отже, дискусії та обговорення виявилися досить палкими та тривалими. Однак попереду на шляху реформування на Слов'янців чекає ще не одне громадське слухання та загальне обговорення.